Приветствую вас, подписчики и гости. Доброго времени суток. Давайте посмотрим. Раскладик такой. Помните, как в детстве? Стучит, гремит, на пороге стоит. Дверь откроет, дверь закроет, все дела покроет, сердце успокоит. Это расклад сугубо для женщин. Выбирайте себя. Первая у нас дама жезлов. Это огненная стихия, Овен, Лев, Стрелец. Либо такая предприимчивая, энергичная женщина. Вариант номер 2. Это королева мечей, снежная королева, скажем так. Весы, близнецы, водолей по гороскопу. Возможно, носит форму доктор, там, я не знаю, полицейский и так далее. Следующая у нас королева кубков. Это водная стихия, рыба, рак, скорпион по гороскопу. И четвертый вариант – это королева пентаклей. Такая земная, приземленная, практичная и земной стихии, телец, дева, козерог по гороскопу. Выбирайте свой. Я думаю, что вы уже определились. Вы можете даже, если позиционируете себя как какой-то королевой из этих, выбрать. Можете интуитивно попробовать выбрать, тоже будет хорошо. Я пока отложу незадействованные карты, незадействованные варианты. В оплату за гадание ставьте лайки, подписывайтесь. Я хочу напомнить, что гадание актуально тогда, когда вы нажали кнопочку «Посмотреть». Итак, первая у нас королева жезлов. Первая королева жезлов. И что же в 22 году ей стучит? Так, стучит. Какой-то выбор, препятствия, и они небольшие, эти препятствия, и выбор тоже так вот себе, как эти препятствия преодолеть. То есть рассмотреть, выбрать, как препятствия можно преодолеть. Это то, что стучит, придется это преодолевать. Гремит. Гремит плодотворная работа и получение результата. Может быть, получение результата в следующем году за проделанную работу в прошлом году. На пороге стоит движение, перемена судьбы. Колесо фортуны – это отличная карта. Карта судьбы, колесо счастья. И те перемены, которые у вас в жизни будут, я думаю, они будут благоприятные для вас. Дверь откроет. Какие-то придется преодолевать все-таки трудности. Может быть, собственные убеждения, может быть, даже это внешние обстоятельства, которые загонят вас в ограниченное состояние. Тем не менее, у вас колесо судьбы, класс. Дверь закроет. Новые идеи. Какие-то новые идеи и импульс. Может быть, какой-то творческий импульс. И начало каких-то дел. Все дела покроет. Это может быть... Все это быстро преодолеется с натиском, с напором. Это как ситуация, да? Либо помощь вам окажет некий рыцарь мечей воздушной стихии. Весы, близнецы, водолей. Сердце успокоит. Какое-то вооруженное перемирие. Может быть, тупиковая ситуация, при которой просто придется защищаться. Я вам хочу сказать, пока идет двойственность вашей ситуации, от вашего выбора, это то, что вам стучит, да, многое зависит. Дела сердечные пока не так. Все перекроет. Что же все перекроет? А все перекроет дама жезлов. Дама пентаклей.
Возможно, вы достигнете материального какого-то успеха выше, чем у вас он был в 2021 году. Либо женщина может быть старше вас по возрасту, может быть по статусу, может быть женщина так окажет вам помощь. Хотя здесь могут быть и препятствия. Нет, это помощь в работе. Это помощь в работе и получение тех материальных средств, повышение по службе, может быть повышение зарплаты, может быть более устойчивое материальное положение. Вот такой вот у меня получился вариант номер 1. Давайте посмотрим на вариант номер 2. Это у нас королева мечей. Воздушная стихия. Весы, близнецы, водолей. Карты сыпятся. И как раз карта масть упала, туз мечей для королевы мечей. Что-то отсечется, то, что должно быть отсечено. И это будет вашим триумфом. Ну, карта еще такая кармическая, освежающий душ. Может быть, это не все будет так легко эмоционально. Итак, стучит какое-то движение. Может быть переезд, может быть смена работы, может быть к вам бьется, стучится рыцарь жезлов, огненной стихии, овен, лев, стрелец по гороскопу. На пороге стоит прекрасные отношения. Это могут быть семейные отношения, может быть гражданский брак, может быть любовные отношения, может быть близкие дружеские отношения, которые принесут вам радость. Дверь откроет движение. Опять же, получается, что 22 год это год, как бы для вас год движения. Дверь откроет. 8 жезлов – это быстрое перемещение и быстрые движения. Дверь закроет. И вот видите, опять карта вашей масти, туз мечей. Дверь закроет. Опять это может быть разрыв неких связей, желание разрубить Гордеев узел окончательно и бесповоротно, и тем самым вы все-таки добьетесь успеха, хотя это будет нелегко. Это еще карта освежающий душ, знаете, холодный освежающий душ. Дверь закроет. Это какие-то возможности. Для вас, может быть, некие возможности могут закрыться. Вот. Какие-то дела предприимчивые. Для некоторых дам может проиграться некие магические действия. Давайте уточним. Ну, это, скорее всего, дела сердечные. И не закроются. Может быть, человек, с которым вы были связаны, хитрил, юлил, там, как уж на сковородке крутится, такой фокусник. Так, все дела покроет. 6 чаш. Это возврат к прошлой ситуации. Возможно, это еще ваша семья. Вот. Либо какие-то отношения из прошлого. Ну, дружеские, близкие отношения из прошлого. Дверь закроет, все дела покроет, сердце успокоит вам некая дама, может быть, королева жезлов, может быть, вы с ней пообщаетесь, и все станет на свои места, все перекроет, перекроет. Расставание, 5 чаш, тоска, печаль, добавим сюда карту, хотя... Может быть, как некие... Вообще, это карта праздности, карта загородного дома, переезда, какой-то, может быть, дача, какое-то событие, которое... Ну, праздник, событие, дружный коллектив. Это очень хорошая карта. И получается, что в 2022 году у вас может быть печаль из-за расставания с кем-то, но взамен вы получите...
еще лучше, чем было. Вот такой вот у меня получился вариант номер 2. Так, давайте посмотрим на вариант номер 3. Это водная стихия, рыба, рак, скорпион по гороскопу. И что же приготовил 2022 год? Вот и карта у меня тут перевернутая. Для девочек водной стихии. Посмотрим. Так. Стучит. Какой-то император. Может быть, человек выше ее по положению, выше вас по положению, но он такой практичный. Может быть, имеет какую-то власть. Гремит. Рыцарь жезлов. Перемена места жительства, либо некий человек огненной стихии на пороге стоит. Но это сложность, это ответственность, которую придется вам на себя возложить. Затянувшийся, может быть, этот груз, который просто необходимо скинуть и идти дальше по дороге, который вам просто уже мешает жить. Дверь откроет. Дверь. Что такое у наших девочек разбитые сердца? Мечты те катаются. Бездействие некое и переживание. Дверь закроет. Это движение. Вот смотрите, опять же здесь карта движения, карта перемещения, коммуникации, карта дорог коротких. Все дела покроет. Отшельник. Ну, может быть, какое-то время вам придется побыть в одиночестве, но это вам пойдет на пользу. Старший аркан отшельник говорит о том, что все-таки нужно найти свет в темноте. Сердце успокоит. Опять разрыв связей, туз мечей. Знаете, отрезала и пошла дальше, и все перекроет. Это коммуникация, приятные события. Могут быть приятные встречи. И еще эта карта о известиях говорит. Все перекроет. Некие известия вы получите. Вот. И они вам будут нравиться. Скажем так. Вот такой вот у меня получился вариант номер 3. И давайте посмотрим 4-й вариант. Это дама пентаклей. Земной стихии. Телец, дева, козерог по гороскопу. Или, может, вы позиционируете себя такой вот практичный. У вас есть прочный материальный фундамент. Обладаете, может быть, каким-то бизнесом. Ну, может быть, маленьким, я не знаю, большим. Так, стучит. Сопротивление, отстаивание своей позиции, конфликт. На пороге стоит. Ну, дама жезлов. Это может быть подруга, родственница, кто угодно. Дверь откроет. Некая справедливость. Если вы будете поступать мудро, по-честному, по справедливости, то вам бояться, в принципе, в следующем году не о чем. Дверь откроет. Могут быть здесь еще какие-то юридические вопросы. Дверь откроет. Это труд, который даст вам результат, который принесет вам пользу, но попозже. То есть эта карта говорит о том, что если вы будете ростки подтягивать, они быстрее не вырастут. Это еще карта ожидания. Так, стучит, гремит на пороге. Дверь откроет, дверь закроет. Дверь закроет. Это десятка кубков, это приятные отношения, семейные. Все дела покроют. Ну, все-таки с чем-то придется вам расстаться. Либо бежать без оглядки. Сердце успокоит. Сердце успокоит. Ну, некие дела какие-то. Ну, практически у всех вариантов. Я вот сегодня смотрю. Вот одни и те же карты. Ну, как бы разнообразие есть. Я не знаю, с чем это связано. Может быть, с началом, с концом года
и переходом на новое. Ну, в общем-то, сердце успокоит некие дела, может быть, некие возможности, которые у вас откроются. Вот, открытие неких возможностей, способностей, может быть, какого-то дела. Вот что-то такое. Эта карта довольно-таки хорошая. Все перекроет. Все перекроет. Подвисшее состояние. Может быть, более длительное ожидание какого-то дохода материального. Что-то за жертва. Ну, потеря денег. Ну, может быть, эти траты, потеря денег на недвижимость. Может быть, застой некий, который вам придется преодолеть, да, экономию в финансах. Приятно это ли будут траты? Да, траты будут приятные. Может, что-то вы купите в свой дом, может, кто-то приобретет свое собственное жилье, я не знаю, комнату, жилье, участок и так далее. Вот такой вот у меня получился 4-й вариант. Я желаю вам всего самого лучшего. В оплату за гадание ставьте лайки и подписывайтесь.